Приветствую всех на моем канале. Это начало отделки трешки квартиры. Площадь 56 квадратов. То есть все будет демонтироваться, останется потом в итоге одна коробка. То есть будем все убирать и делать заново. Ну, в процессе потом я добавлю видео, видите. Первые 2,5 минуты будет такое плохое качество, дальше будет нормальное качество. Благодарю за просмотр. Огромное спасибо хозяевам квартиры Сергею и Татьяне за предоставленный объект, который разрешили снимать обзор на него. И всем ребятам, которые помогали мне в этом. Всем спасибо, хорошего просмотра.